Ну что, здорово всем, с вами Миша Плюшка, канал бывшего осужденного, все как всегда, все как вы любите. Сегодня история о том, как мужик накинулся в зоне на блатных, вот довели его до такой степени, что он их, об этом после, об этом расскажу сейчас. Ребят, если кто вдруг случайно на моем канале, то я человек, который провел 12 лет в местах лишения свободы, чем я не горжусь ни в коем случае. Здесь я просто рассказываю свой опыт, все, что я видел в жизни, и также хочу уберечь кого-то от ошибок моей молодости, может быть, смотивировать, чтобы люди изменили свою жизнь, как это смог сделать я. Ссылки на ВК, Инстаграм, на мои другие каналы также будут в описании. И еще, ребят, перед началом ролика, вот что я вам хотел бы сказать. Сейчас достаточно много очень видов заработка в интернете. Появилось очень много онлайн-профессий, где можно начать зарабатывать деньги. Но из-за большого количества предложений сложно что-то выбрать и начать на этом зарабатывать. Многие ниши требуют больших сумм денег на старте и трудны для начинающих, скажем так. А хочется чего-то простого и понятного. И хочу вас познакомить с Андреем. Ссылку на него, на его страницу я оставлю в описании. Он работает по профессии трафик-менеджер уже год. И за первый месяц работы в этой нише он смог выйти на доход 100 тысяч рублей в месяц. Сейчас он в идеале знает эту профессию и готов взять несколько людей на свое личное обучение. На самом деле, братцы, этот текст меня попросили зачитать рекламодатели, но скажу вам одно, ребят, этого человека я знаю лично. Это никакой не кидок, человек действительно существует, не надо никаких вложений, депозитов, первых там каких-то стартовых денег. Парня знаю. На самом деле это брат моего товарища, они ко мне обратились, говорят: Серег, вот так и так. Так что, ребят, здесь никакого кидала. Если вас действительно интересует заработок в интернете, причем вот без разводов каких-либо там, которые там инфо-цыгане всякие сейчас присутствуют везде повсюду, а реально как вот вы хотите зарабатывать, скажем так, удаленно, да, попробовать себя, если вдруг хотите в этом, то обязательно переходите, ребят, я вам правда, лично рекомендую, потому что если бы не знал бы, не говорил. Ну, а теперь давайте непосредственно к истории. В общем, случилось это в 2007 или 2008 году. Это происходило на общем режиме. ИК-1, поселок Центральный, город Рязань. Я уже рассказывал, как я там отбывал, и кто смотрит, следит там, да, за моей биографией. Короче, мой второй срок, и там лагерь, в общем, вкратце, там лагерь, я приехал, уже начал краснеть, его начали закручивать там гайки, в общем, менты, то есть хотели его перекрасить совсем абсолютно в красный. И получается так, когда люди приезжали в зону, то есть их сразу же прям тепленьких, только-только с автозэка они спрыгнули, да, автозэк это машина, там так называется, не знаю почему, автозэк. Автозэк такой, типа, автоматически заключенный. Их сразу начинали кошмарить, там, прессовать и делать вещи, такие, которые, в принципе, потом по прибытию там в другой лагерь черный, или там, которые по тем тюремным понятиям, западло считаются, да, но люди, когда туда приезжают, они не знают, не в курсе, что это за лагерь, и когда попадают сразу так с корабля на бал, их так, сразу начинают пиздить, прессовать, они думают, что лагерь красный, и, деваться некуда, и хочу вам сказать, кстати, есть такие лагеря в России, раньше это были Саратов, я уже, по-моему, как-то об этом упоминал, Волгоград, но потом его немножко подразморозили, там Киров, за который вообще нет никакого спроса, вообще никакого спроса нет, просто, то есть потом, если ты заедешь на другую командировку, неважно, там, какая она будет, черная или там, тебе никто не имеет права вообще что-то либо сказать за эту, за то, как ты сидел там. Даже если ты там петушарой был. Свое мнение, кстати, напишите в комментариях. Потому как там невозможно исправить положение. То есть, понимаете, это все очень хорошо, когда ты там на блат-педали, там эти все пацанские цитаты. Но когда есть такие лагеря, куда, когда приезжаешь, просто так же с этого автозэка спрыгиваешь, и менты говорят: козлы налево, петухи направо. И выбирай, в общем, куда ты пойдешь. Все, третьего не дано. И таких лагерей достаточно много. Для меня это не секрет. Для тех, кто отбывали наказание, нормально, так сказать, топнули зону, это знают. В общем, мы
вот в Рязани стали делать, заставлять этапников, которые только приехали, копать запретку, что вообще вот в принципе типа в черных лагерях считается западло, потому что это вот типа петушиная работа. Петух это только делает, вот копает запретку. Вот, но их так выводили чисто по факту, он копнул лопатой и все. Вот, и получается, смотрите, то есть, а я сидел такой барак, он оставался один уже такой самых черных, вот, то есть остальные бараки уже так вот покраснели, и допуска туда к ним не было, менты не давали, то есть они отжимали зону, вот менты вот так вот кусками, не резко всю зону стали закручивать, а по одному бараку вот так вот отжимали, вот туда раз, новый этап, они их поломали и туда, а у старых арестантов, Тоси-Боси, отписочка внизу, кстати, лайк не забудьте поставить и подписаться на канал, интересно же рассказываю, ёпта, что, нет что ли? Вот. А вот у старых арестантов не было доступа к ним. Но потом, короче, менты не вывозили то, что народу много очень приезжает. Все-таки там преступность, знаете, такая вещь. У нее статистика сегодня одна, завтра другая. В общем, и стали к нам тоже закидывать этапников. В общем, мы закидывают к нам двух ребят. Они не русские, национальность не знаю, честно вам скажу. И когда к нам таких поднимали, их сразу отправляли, короче, в шерсть. Ну, шерсть это типа там непорядочные арестанты, там, вот всякие там козлы, там, в общем, такая вот, короче, шерсть это, как сказать, такие провинившиеся за что-то там порядочные арестанты, да, там, всякие там, вот крысы, там, не знаю, там, фуфлыжники, кто вот в карты проиграл, не отдал, там, вот, бывшие красные, там, в общем, такая фигня, и вот их отправляли туда, была секция у нас на бараке, но, знаете, как, все же в мире относительно, в общем, и за одним пацаном, из этих двух, который поднял, за ним пришли земляки, то ли там они сидели вместе на тюрьме, там, на СИЗО, то ли там они знают, там, то ли просто поддержать чисто по-землячески, вот, пришли и забрали его, пришли к блатным, искали, типа, Тоси-Боси, там, аля-улю, там, типа, вот там, под нашу ответственность, все, не надо вот туда, там, типа, вот, не знаю, приплатили, не приплатили, хуй ее разберешь сейчас, вот, короче, забрали его, а второму говорят, все, а ты, короче, типа, в шерсть, все, ты едешь в эту хату, блядь, типа, для шерстяных, и он такой говорит, типа, блядь, почему так вот, его же там, вы, типа, там, он же такой же, он тоже копал эту запретку, вот так вот, типа, по незнанке. А еще там многие сидели, знаете, как вот, еще сидели тогда и первоходы, и те, кто неоднократно отбывал наказание, все вместе, вот. Он там начинает, там, да я вот сижу первый раз, там, я не знал, там, туда-сюда, вот, ему там начинает, надо было интересоваться на тюрьме, там, ты че? Реально, человек много может не знать, понимаете, вот так вот по незнанке, там, серьезно, иногда в такую жопу люди попадали просто. Я еще не раз вам расскажу, потому что, вот, вы любите эти истории, вы любите, я знаю, люди любят это говно все. Короче, и это, он такой, типа, да ладно, мужики, типа, почему там туда-сюда, вот. А там рязанские, там наши были, короче, у руля, там, смотряги, там, типа, ты что не понял, типа, все, давай, пошел отсюда, там, то есть, да, он приходит, он начал ходить по секциям, в каждой секции есть, короче, такой чел, угловой называется, он, типа, смотрящий, там, за секцией такой, да, есть смотрящий за бараком, а эти, там, типа, блатные в секции, они там могут быть какие-то мелкие вопросы решать, там, да, в общем, вот такая фигня. И он там ходил по этим всем угловым, говорит, блин, пацаны, возьмите меня в секцию, я не хочу туда ехать, я сидел, на тюрьме, там, порядочным мужиком, зачем я заслужил, типа, эту фигню? А все как бы разводили руками, говорят, блин, мы тебя не знаем, дружище, как бы, и вот если, типа, братва вот эти вот приняли, вот эти вот смотряги там и так, приняли такое решение, как бы мы тебе ничем помочь не можем. Никто не хочет писаться, понимаете, своя шкура, она все равно дороже, вот. Единственное, как его могли взять в секцию, это типа, мыть полы, например. Там, такие были предложения. Хочешь, мы тебя возьмем все как бы в секцию, типа под видом шныря. Но ты не поешь, ты не будешь в шерстяной жить в секции. Потому что в шерстяной секции там было вообще там такая, там, зайдешь туда к какому-нибудь там шнырю, там, не знаю, что-нибудь там, чтобы постирал, или что-то там вонища, там грязище, там, чертятник просто. Реально противно в ней находиться. Не знаю, как они там жили. Вот. Чуханская такая блатхата, варочная. Вот, и, короче, это, он говорит, нет, я не буду, типа, почему я должен? Объясните, там вот, оступился, есть такое вот, там надо, типа, понять и простить. И все, короче, нет. И вот у него тоже был один земляк, который там вроде
как бы тоже около блатных плавал, но он почему-то за него не писанулся. Не знаю почему, но давайте опустим этот момент. Они там что-то напротив нашей секции разговаривали, что-то там по-своему туда-сюда. И он к ним опять заходит, к блатным. А я, получается, вот моя секция, да, где я жил, а следующая вот маленькая, она уже там, где вот блаткомитет этот живет весь. Вот. А я лежу, короче, что-то там, не знаю, курю или там, не знаю, в телефоне ползаю. Слышу что-то, бум, држ, короче, ну бьют. Бьют его. Мы вылетаем, короче, и наблюдаем такую картину. Открывается дверь, и он вылетает такой, цепляется за вот этот косяк, и ему, смотрящий за бараком, прям говорит, иди нахуй отсюда, тебе сказал, прям в душу ему. Хотя бить ногами, ну вот опять же по этим правилам, ребят, которые я, кстати, ни в коем случае не пропагандирую, я за свободную, спокойную, мирную жизнь, это реально просто история жизни. Вот он, короче, с ноги ему ударил, ну вот как бы по их понятиям, там можно бить только петухов ногами, вот. Он ему с ноги в душу, тот, короче, говорит, ну все, сейчас поговорим. И все, я и сразу понял, что горячая южная кровь джигита взыграла в нем, вот. И мы тогда же с кем-то между собой там обмолвились, блин, сейчас походу придет там или с ножом, или с чем-нибудь еще. Благо этого добра в зоне, навалом ножей этих. И реально проходит, короче, ну 5 минут где-то, 10 вот так вот. Слышу опять на коридоре. Выходи, сука! Мы, короче, вылетаем. Весь барак сразу вылетает. Выходи, сука, сейчас завалю. А блатные, короче, закрылись там у себя в секции, в этой маленькой. Вот. Ну, видно, тоже почувствовали, что запахло жареным. И орут, короче, через дверь. Мужики, убейте его нахуй! И, ну, а мы такие, как бы, ну, не знаем вообще там, в чем дело, что за дела, как бы. Они не выходят, потому что он с ножом стоит, да, они боятся выходить и пояснить ситуацию, типа там, ну, как бы, знаете, как там положено вообще делать? Если кого-то надо даже ушатать, да, то блаткомитет должен вот его поставить перед нами всеми и сказать, за ним вот такой-то, такой-то косяк, вот за это то-то, то-то, каждый, кто считает нужным, может его ударить, с него получить. Там, вот. Ну, после этого, там, как обычно, торпеды блатных берут, короче, лупят, как бы, ну, а мужики стоят все, как бы, никто его не трогает, вот, потому что ему и так там нормально достается. А сейчас они не могут этого сделать, ну, чтобы там выйти и сказать, мужики, вбейте его там в пол, потому что он там, типа, вот такой-то, такой-то, потому что они боятся, что он их, короче, ну, почикает, понимаете? И в это время, ну, там кипиш, реально весь барак, весь этаж вышел, там, не знаю, с других этажей, наверное, пришли. Вот, и в это время, короче, подходит к нему вот этого земляк, начинает с ним что-то базарить, там, вот, успокаивать, он вроде то успокоится, то опять начинает орать, там, что-то по-своему, там, с ножом, короче. И, видимо, знаете, это же общий режим, там такие люди есть, которые хотят отличиться перед блатотой, там, ну, или вообще перед всем коллективом, как бы, выделиться, типа, я ничего не боюсь, я крутой. И, короче, запускает в него табуретку. Вот. В этого типа. Вот. В бошку ему прям попадает. Все, дальше он начинает, короче, месить. Я стоял там, ну, блин, не знаю, там, может быть, в 7, там, в 10 человеках от него. Короче, его начинают месить, реально представлять, ну, вот там, ну, доступ был к нему, там, человек, ну, 10 даже. 10 даже, представь, 10 человек забивает одного, короче. Его забивали. И вот в один момент он, короче, вырвался, резко, ну, как-то сгруппировал, вырвался, короче, и начал кромсать там, короче, всех. Вот, в итоге все равно его, короче, угандошили, кинули возле барака, менты проходили мимо, увидели, отнесли его на санчасть. Вот. И там, короче, одному типу прям вот в плечо, вот так вот, ну, вот сюда там, на себя не показываю, прям вот так вот нож он воткнул, другому под лопатку, Гарику. Спортсмен там был такой, пацан, армянин. Вот. И еще одному типу, он со мной приехал этапом, это вообще, он ему, короче, полоснул и сосок пополам, короче, разрезал ему. Вот. И что дальше? Дальше менты прилетают, как бы, ну, время, ночь, отбой. Они нас не имеют права выгнать, что-то построить. Они пришли, начали там включать свет в секциях, там типа, где его били, там смотреть туда-сюда. Ну ничего как бы не нашли, там кого-то дернули. Но я еще раз повторюсь, у нас барак такой оставался один из самых черных, поэтому как бы там, ну естественно им потом слили, кто, что, где. А пацаны в санчасть не пошли, кого он порезал. Вот. А видимо нож был такой, знаете,
Не знаю, где он его, из какой жопы он его чьей там достал. Но пацаны, короче, все, начали гнить. Вот, то есть, ну, там какое-то заражение пошло, все, они обращались в санчасть. Никому не добавили срок, за это сразу скажу. Никого не раскрутили. Этого чела, его я потом видел один раз на санчасть, когда ходил, не помню, к зубному или к кому. Вот. И как бы это, ну, там вообще печально все. Там, знаете, он отдельно, хребет отдельно, как-то, ну, вот так всего, ну, 10 человек, представьте, просто запинывает. Это, упаси Боже. Вот. Он выжил, все нормально, он не остался даже инвалидом. Зэки такой народ живучий, я вам хочу сказать. О, блядь, говно в говне не тонет. Я в поле, короче, стою здесь, я сейчас на даче еще отдыхаю, там вот кто-то едет на мотоблоке, что ли, или что. Причем, кстати, в поле едешь, и вот такие вот тропинки куда-то сворачивают, тут, походу, деревенские, тут чпокаться ездят сюда. Вот, квадрик, что ли? Походу. Прикрыть дверь, а то будет громко. Вот, и, короче, все, его вывезли на другую зону, а там их две, как бы, вот, Центральная и Стенькино. Вот. Его вывезли на Стенькино, и там, кстати, вот он решил свой вопрос, он остался мужиком. Вот. То есть там, видимо, блатные не решили испытывать судьбу, как бы, и хрен знает, что от него ждать. Там они посчитали, что он отстоял свое право быть мужиком. А что было с этими блатными, которые его туда пытались загнать, да, квадрик, вон летят на квадрике, катаются, которые пытались его туда загнать, честно говоря, не знаю, но они остались на своем месте. Вот, как бы, ну, знаете, ворон ворону глаз не выклюет. Вот. Просто как бы это... давай, проезжай, дружище. Нечего на меня смотреть. Ты катаешься, я записываю ролики. Вот, потом посмотришь. Вот, то есть, ну, они остались на своем месте, как бы, там, не знаю, придумали какое-то оправдание, там, не знаю, никто, ну, там, кто они, ну, с другой зоны им позвонят, скажут, избейте друг друга, они максимум скажут, ну, хорошо, да, и все, и ничего не будет, никто никого не тронет. В общем, вот такая была фигня. Вот. Потом я сам приехал на Стенькино, когда начали разделять первоходов и второходов. Вот. То есть я уже второй срок сел, мне привезли туда. Этого чела я не видел, потому что он сидел на тубанаре, он подцепил тубик. Вот. Но и смотрящий за бараком, который вот его хотел туда загнать, тоже приехал в эту зону. Я вам хочу сказать, что его там приняли... Он был такой, если там он был царь и бог, да, у нас на бараке блатовал, там, как я не знаю кто, вот, то в той зоне его было не видно и не слышно. В общем, вот такие дела. Насколько справедливой вы эту ситуацию видите, обязательно дайте обратную связь, братцы. Вот, еще раз напоминаю, лайк бесплатно. Я договорился с Ютубом, я вообще со всеми договариваюсь на раз-два, с Ютубом я договорился еще 2 года назад. Вот, так что ставьте, не парьтесь. Подписка, нажимайте в колокольчик обязательно, чтобы не пропускать ролики и стримы. Стримы проходят, кстати, в 19:00 по четвергам по московскому времени. Вот. Что еще? 2-й, 3-й канал, как бы все в описании. ТикТок, не забывайте подписываться на ТикТок. И еще огромное спасибо всем спонсорам канала, кто нажимает синенькую кнопочку «Спонсировать». Вы реально мне очень сильно помогаете, продвигаете меня по Ютубу. Спасибо вам, дай бог вам всем здоровья, ребят. Вот. Все, наверное. Пишите еще, что как бы хотели бы от меня услышать. Побольше тюремных вот таких вот мемуаров, историй. Либо, может быть, просто мне обзоры делать, как я делал вот последние выпуски на какие-то там передачи, либо рекламу 90-х. Все, ребят, с вами был Мишевый Плюшка. Мишевый, еще раз. С вами был Мишевый Плюшка. Увидимся.